Итак, друзья, приветствую всех на своем канале. Здесь мы говорим о психоэнергетике, ибо все, что нас окружает, и мы сами имеем энергию, и каждая энергия несет определенного рода информацию. Ну и наоборот, любая информация состоит из определенного вида энергии. Одной из самых больших энергоинформационных носителей является слово. Поэтому на своем канале, на этом, потому что у меня есть другой еще канал, на котором я говорю о иглорефлексотерапии и тоже невероятно великой помощи для человека, потому что это тоже энергоинформационные технологии. Но здесь мы будем говорить о силе слова, силе заговора и молитвы. И я продолжаю детскую тему. Почему? Потому что сейчас, в общем-то, на улице прохладно, холодно точнее. Кашель может появиться в любой момент, в любую секунду. Вот чтобы это не запускать, пожалуйста, для мамочек, заботливых бабушек, пап и дедушек даю вот такой заговор. То есть его читает человек, который заботится и любит заботиться о своем ребенке. Почему? Потому что сила любви тоже несет невероятную энергию выздоровления и вообще счастья. Не буду уже говорить и повторяться о том, что словом можно и спасти человека, словом можно и убить человека. На моем канале будем спасаться и спасать своих близких и любимых. Итак, друзья, книга, которая и записи все, которые я вам даю, пользовалась моя семья. Вот это родовые мои сокровища, с которыми я с вами делюсь. Некоторые вещи, то есть, конечно, меняется технический прогресс, меняется, конечно, это много всего, что нас окружает, и я буду стараться вам переводить это в современный лад. Каким образом? Вот именно этот заговор от кашля необходимо читать возле реки, возле любого водоема. Но поскольку не у всех есть такая возможность, поэтому будем читать возле умывальника, включая водичку, включая небольшую струю воды. Читать необходимо и утром, и вечером. Но вирус такая вот штука, которая работает просто на часы, на минуты. Поэтому этот заговор, я знаю, что некоторые девочки читали 3-4 раза. Но идеальный вариант утром и вечером, до тех пор, пока вообще не пройдет. Конечно, помимо этого вы даете и малину, и чай, и все, что принято в вашей семье, помочь своему ребенку. Читаем 3 раза, после каждого раза сплюнуть в умывальник на текучую воду. Итак, заря зареница, вечерняя, утренняя, сестрица. Возьми кашель, кархун, перхун, коклюн. Налетные. Отнеситеся, глазные. Откажитесь. Извините, вот уже книжка стертая совсем. Глазные, откоснитесь. По тот день, по тот час, по ту минуту иди. Тебя просят, желают, величают, встречают, столы накрывают дубовые, скатерти парчевые. Не я тебя откликаю, не я тебя отговариваю. Земные луга, быстрая река, темные леса, спаси, сохрани и помилуй от кашля, кархуна, перхуна.
заклинаю. Итак, еще раз читаю. Почему? Потому что действительно некоторые слова здесь стертые. Заря зареница, вечерняя, утренняя сестрица, возьми кашель, кархун, перхун, как люн. Налетные отнеситеся, глазные откоснитеся, по тот день, по тот час, по ту минуту. Иди, тебя просят, желают, величают, встречают. Столы накрывают дубовые, скатерти парчевые. Не я тебя откликаю, не я тебя отговариваю. Земные луга, быстрая река, темные леса. Спаси, сохрани и помилуй от кашля кархуна, перхуна. Заклинаю. Все, друзья мои, читаем эту молитву 3 раза. После каждой молитвы сплевываем на текущую струю, которая идет в умывальнике. И закрываем водичку. И желаю вам и вашим деткам здоровья.